Честно, в рулетке не всегда, понял, не всегда вот найдешь вот такого вот позитивного человека, как ты. Еще и когда выгодно, вот находишь выгодно вот этого вот человека, что можно и полезно, и приятно поговорить, еще и договориться про такие вот дела. Но дела. ты никому вот не, ты говори не говори об этом, Леха. А у нас и так тоже все обговорено. Я, а я в шоке, я... Но, но у нас все схвачено, да? Да. Красавчик. Болгарин, чеш. Конечно, че Надо На, посмотри. О, слухай. Вопрос. К тебе вопрос. Давай. Мне нужно твой шовер. Нужно... Блять, тысяча гривен забирай. Не, не, не за тысячу. Я готов за 100 баксов. Без проблем. Но только, твоя... ты, только, ты, только ты никому не продавай его. Никому. Твоя почта, твоя почта и пересылка. Не, не, не. Это уже за свои деньги. Только никому не говори по поводу этого ковра. А ну прибери вот этот флаг. Что там за рисунок? Просто я коллекционер ковров. Можешь показать? Да ладно. Серьезно. Скажи. Вот подними. Ковер просто. Подними. Слышишь, поднимись. братан, братан, этот ковер у меня висит с 90. Ну я Ну я понял. Я, я, понял. Шо, я вижу, что это редкостный ковер. Редкостный. Да. Я Видите? тебе говорю, я просто видел такой же самый ковер он редкостный. Можешь поднять прапор? Вот вот этот флаг, подними, пожалуйста. Подними. Он он мне просто очень очень напоминает один редкостный ковер. Я слушай, ты только никому не отдавай, я готов тебе 120 долларов отдать. Да без проблем, а покажи под, да, там, под юбочкой. Под юбочкой, покажи, покажи, что там такое? Ну, Точно. Это тот ковер. Это Блин. Слушай, 130 слушай, долларов. долларов. Отдам за 130. Отдам за 130. <свят> Координаты мне свои оставь. Город э, Припи. А сам... раз... Город Припи. Это, Это возле Беларуси. Там город есть. Да. Ну, удобно, да, Короче. Обещать. Только ты обещаешь, что ты никому не будешь отдавать? Он у меня висит уже очень давно. А что там написано? Там есть этикетка? Этикетка есть? Нет, нет. Собака Кстати. Съела. А это ты тот мальчик в трусиках, о котором говорят, да, все? Нет. Ну, есть э, такая легенда про мальчика в трусиках, про которого все разговаривают, но никто его не видел. Я думаю, это ты. Нет. Нет, если надо, тебя забирать. Ну ковер. да, надо. Он очень редкостный. Я тебе хочу сказать, что такой ковер... На чем рынке э, больше 10 тысяч долларов стоит. Не верю, честно. Я тоже не поверил. Ну, рисунок такой же. Ну вот, смотри. Ну да. Такой же рисунок. Он. Блин, а где ты его достал? Это, наверное, в наследство досталось, да? Нет, это я его купил в Если еще в 90 А, так В 91-м или в, 91 в 90-м году купили еще... Его. Это ж легенда, это ж слушай, шли. есть легенда по поводу Молдовы, есть легенда. Там один король Молдовы, понял? Он, короче, имел такой ковер у себя. Да? Потом, когда, когда вот это была Вторая мировая война, ну ты же знаешь по поводу знаешь, Второй по мировой войны, да? Да, знаю. Ну, была Вторая мировая война. И когда была оккупация Молдовы гитлеровскими войсками, да, то вот этого короля Молдовы, да, у него забрали этот ковер. Вот ты знаешь по поводу э -э наследства Гитлера, знаешь. Ну, смутно, да, смотрел. Ну, вот там. С золотом всем был этот ковер. Когда вот наши немцы гнали, да, то вот эти вот, понял, эсэлцы, понял, вот эти вот, ласовские эсэлцы, ласовские. Они когда убегали, они когда убегали, а? Что? Я тебе номер вот сейчас свой напишу. Давай. А ты... Запиши. Ну? Ну я из России, если что. Ну нормально. Есть, а есть, это есть пути, знаешь, как доставить этот ковер. А вот это я не в курсе. Сам позвонишь мне на WhatsApp, WhatsApp на Telegram. На Telegram, да. А плюс, карту, а плюс я как вижу 8, Я вижу 8, 8, 8, да? Плюс 8, а плюс 8 да? 8, плюс, да. 7, плюс 7. Плюс 7, 8, 951, 8, 69, верно? Да. да. Как зовут? Леха. Леха, понял. Леха. Приятно познакомиться, меня Таурус зовут. А меня тоже приятно. Ну, не, ну, реально, мне еще ковер такой есть. Он на полу лежит. На полу такой же там. Почти. Ну, а, если почти, но ну, я просто только вижу. Я знаю, что есть только такой один такой ковер. Вот именно. То точках дальше у тебя. Что? Серьезно. Дальше. Дальше Леха, ковер. я в шоке. Я реально коллекционер ковров, и я вот этот ковер, реально, я вот, знаешь, как глаз, как алмаз. Я сразу увидел, что это мой. Ты только ну, никому ты, не ты, говори. Слушай, я готов тебе 200 баксов отдать по-братски, серьезно, по вот, дружбе. Можно же уже тебя другом считать? Конечно. Все-таки разговариваем с тобой, наверное, уже практически минут 10, да, Лю? Сколько не знаю, мне запи... Если он тебе нужен, то блядь, за 200 баксов. Да, за 200. Но только никому не говори о нем. А кому я скажу, если только у нас с собой... Ну дальше? он на чёрном рынке, понял, стоит 10 тысяч. Но это чёрный рынок, понял? Там шутки плохи. Шаг влево, шаг, шаг вправо. А рын... Я про тот рынок вообще ничего не знаю. Не знаешь. Лучше туда не лезть. Нет. А что у тебя есть? А Может ты... у тебя самовар еще есть? Самовар, самовар, есть? У меня есть диски двухтысячных годов. Диск. Серьезно? Да. Да, диски или пластины? Диски, диски. Диски. А какие? Спинные, тормозные, какие диски? Какие диски? Ой, диск Начиная, Это... начиная с бреза. А, вся... а Кадышева есть Надежда? Кадышева есть Надежда? Нет, такого нету. Леха, слушай. Пи***ц, а можно найти Кадышева, серьезно? Я вот от Кадышева, вот 2000-х годов, вот эти вот диски Кадышева, я не могу найти. В Гугле если столько. Только в Гугле. Ну а так, вот у тебя, может, знакомые есть, которые коллекционируют диски, реально. От Кадышева я просто у меня горит, понял. Внутри горит, Леха. Ты меня номер продиктуй я на второй телефон записываю. Плюс ага. Это мой понял. Номер такой. Я когда выезжаю там в Молдову я разговариваю только потом номер. Плюс семь. Девять три семь. Девять девять. девять два. Девять семь девять три семь. 9992 Плюс 7 937 да. Дальше 99 92 Вот это смотри Да оно Лю... По моему оно Там вроде бы нолик Нолик еще Не, нужно добавить еще, еще, еще раз Продиктуй А лучше здесь напиши Внизу Ну давай я в конце напишу, все-таки разговариваем. разговариваем. Приятный, приятный разговор я с хорошим могу, человеком. Леха, я в, шоке. Я в, шоке. Я в шоке. вот честно в рулетке не всегда понял, не всегда вот найдешь вот такого вот позитивного человека, как ты. Еще и когда выгодно, вот находишь выгодно вот этого вот человека, что можно и полезно, и приятно поговорить, еще и договориться про такие вот дела. Но дела. ты никому вот не ты говори об этом, Леха. А у нас это тоже все я, а я в шоке, не... но, но у нас все схвачено, да? Да, без красавчик, без... Лес. Раз... Слушай, ну мне вот еще интересуют самовары. Не, нету самовары честно, пиздец. Самовара в Нет. Понял. Я, короче, просто я тебе так скажу, я тебе скажу по секрету: по секрету. Я режиссер, понял. Ну, я... я занимаюсь. Понял, я режиссер. И вот мне хотелось бы, чтобы вот этот ковер, да, вот этот ковер, редкостный ковер, чтобы на фоне этого ковра люди занимались. Понял. Вот это я отвечаю, молодца. Серьезно. Да, молодца. Я вот именно хочу, чтобы вот так вот классно, вот страсть, вот так вот этим занимались. Слушай, я страсть сам люблю. Любишь, ну я так понимаю, что ты джигала, да? Нет. Нет. Но... أو, أو. أو. Люблю. Любишь. А с кем больше любишь? С мужчинами или женщинами? Ну серьезно. Ну, а, серьезно. А, с а про мужиков думаешь, да? не <звук> надо. Э, слушай, а как ты относишься к гетеросексуалам? А что <звук> это такое? Ну как это? Ну в Европе гетеросексуалов же полным-полно. Я не знаю, это... Говорят, у вас в России это Россия проследуют. Да, и сразу в тюрьму за это садят. Да. Говорят, экстремисты, вас говорят на России это Россия полные экстремисты. Ну, так и есть. Ну ты не это ГТ... а... Путин, Путин, вот это Россия или нет? Да, не, ну, если пошел за я переключаюсь дальше. А, вас нельзя об этом, да? Да. Понял. А что за это? Кар... Да сам подумай. Набурили его, да? Сам подумай. Ну я не могу думать, я же не в России живу. Что я за тебя думать буду? Мне, Мне смарт ковер или что? Ну да, конечно. Да. А на гвоздях у тебя? Посмотри, как у тебя там по поводу моли. Моль не поела, не? Ну не, качество мы... как? Качество. Номер на свой оставь, напиши мне тут. Пишу. А я вас сфотографирую, потом на почте как-нибудь как найду. Вот, записал. А, сейчас, секунду. А, секунду. Понял. Прицелиться надо, ё Понял, минут. ну. Понял. Не метки, да? Нет, я не буду, мне номер надо сфотографировать. Все, сфоткал. Понял. А да. кайор, покажи а с другой с стороны его. Может его? это подделка? Да. Лёха? Да не подделка, это реально. Да, подделка, да подделка, Сейчас, секунду. На гвоздях да? Гвоздь, смотри. А, точно Получный. не подделка. А на гвоздях, как там? Гвоздяк. По поводу По качества. Дырки есть? Это не гвозди, там есть все. Гади сейчас. За... Ну, за... у меня э, сверху на плентусах просто прибит, да, и все. А, привет. И дырки но, небольшие. Нет. А вопрос а такой. Он... Коты, собаки, свиньи, там кто-то спал на этом ковре или нет? нет? Ну, химчистка нужна, потому что если была химчистка, но ну, это полцены, это 100 баксов. Но он натуральный. Но да, Да, реальный. Понял. Но, Но немножко, немножко почистить надо. его там да, надо немножко его почистить. Понял. А, а ты страница, на... Да. Понял. Но... Красавчик, Леха. Крас... Все, Леха. На, на созвоне. Да. Наберу. Если надо, я не... если будешь забирать, я у тебя продам. Хорошо. Только Хорошо. никому не Только... говори. Ты сам никому не говори. Не-нет. Леха, молчу. Это с моих Это интересов, Леха. Интерес. Конечно. Слушай, ковер 10 тысяч долларов стоит. Кому я буду говорить? У тебя выкупили, может мне еще номер дать. Ну. Все, давай, с праздником. Давай, Леха. Ханукай. Ah, but... Hare, krishna, Hare, Hare krishna ram